Друзья, канал Наш Донбасс или Русский Дом, я не знаю. Русский Дом пока не может, короче, нельзя на нем видео вылаживать. Нас заблокировали, значит будем на нашем Донбассе. По беспилотнику, по вот этому что там, 2 ляма? 2 ляма, короче, 2 миллиона. Ничего вроде такого критичного нет. Тут пульт новомодный, он сам и диагностику, короче, проводит. Провели диагностику. С одним двигателем проблема. В общем, смотрите еще с чем. Лопастя сильно тут побила, очень сильно. Ну, покажешь? Вот. Запасные нашли, но этого мало, короче. Надо набор. Вот такой набор стоит на него 12 тысяч, на этот беспилотник. В чем еще проблема по этому беспилотнику? Они новые, на них запчастей практически нема. Ну, короче, надо... В наличии нигде нет, ни в России, ничего нигде. Можно только в Китае. Ну, короче, надо общаться, надо все точно узнавать. Заказали клей, 4 вида разных клея. Будем пробовать склеивать, то бишь эти сами лучи. Покажи. Тут повыламывал он с корнями их. Ну, будем пробовать делать. В любом случае мы его сделаем. По-любому сделаем. Выхода нема, столько денег. Это вот просто вам наглядный пример для того, что говорят, куда да. Вот. Только мы его завезли, только привезли. Нас просили люди его привезти. И вот. Украинский рэп сработали и беспилотника нет. Значит, по вот этим беспилотникам. Это сделали беспилотник. Фашисты заблокировали его, короче. Думали, надо менять платы, ну все, поснимали, короче, это 23 тысячи стоит, программно сделали, все, мы его только что тестили, летали, на 300 метров поднимали по ветру, да, все отлично было, короче, все летает он. Вот он еще, ребята, резервисты отдали, батальон 1321 беспилотник, но они его, короче, сбили палкой, вот этот. Мы им свой пульт, вот с этого Мавика, не с этого, а с другого. Так, это нам отдали на перепрошивку. Вот с такого Мавика Mini 2 законнектили, короче, им пульт сюда. Тоже так же само сняли ограничения вот эти за 23 тысячи. Все это мы делаем пацанам бесплатно. То бишь мы с ребят вообще деньги не берем. Это для тех людей, чтобы вы понимали. Но они когда сбивали его, короче, сбивали палкой. Они его ружьем посадили, и, короче, один умный человек, ружьем, кстати, тем, что мы дали, один умный человек добил его палкой, короче. И нарушил стабилизатор камеры. То бишь камера, вот как есть в этом положении, можно только вручную ее вот так поставил. Если надо что-то снимать, и все. Камера не работает, сам стабилизатор. И не работает сам стабилизатор где-то тоже, короче, в самой плате. Не то, что там сам стабилизатор где-то механически нарушен, а какая-то ошибка по платам. Но мы с этим еще не сталкивались. Получается, вот он еще один беспилотник. Тоже, да, сбили, посадили его, тоже фашистский. Ну, тоже будем делать, ставить пульт. И вот этот, получается, депутатов. Ну, тот, что мы. Ну, сейчас мы вот этот депутатам отдадим, нашим депутатам Народного Совета. Я напомню, они тоже ружьем его нашим, которые, ну, не нашим, мы давали им контакты, они сами скидывались. Сами покупали ружье и отдавали его ребятам на передовую. Ребята вот его посадили. Ну, мы бы им сделали быстрее, но они достали и батарею, короче. Ну, в общем, сегодня мы им передадим его. Отдадим сегодня-завтра. Потом отдали нам на перепрошивку вот этот дрон. Перепрошьем. Ну, такая слабенькая комплектация, короче. Пульт, одна батарея, как я понимаю, и Мавик. Все. Больше ничего нема. И вот, ребята, отдали только что. Это наш беспилотник, тот, что мы будем проверять, тестить оружие. Но мы его в любом случае кому-то дадим. Нам еще приехал один такой беспилотник, Mavic Mini 2. Мы его подарим нашему каналу Оплот ТВ. У них нема, пропал где-то, ну, короче. И мы сделаем, чтобы ребята, журналисты, могли тоже освещать, картинку показывать красивую. С нашей помощью подарим им от чистого сердца такой Mavic Mini 2. И вот нам еще привезли один беспилотник. Говорят, что, короче, батарею вставляешь, какую-то ошибку там показывают. Ну, в общем, будем разбираться, будем смотреть, что там. Так, созвонились, спросили. Ребятки везут.
беспилотники. Вот он тоже Mavic 3. В общем, еще раз напоминаю, друзья, как вы видите, у нас здесь и ребята нам привезли еще лопасти, отдали нам. Они нам, это Слава, код, они нам привозили, код канал тоже, подписывайтесь на него. Они нам привозили, короче, давали беспилотник, а лопасти забрали. Мы позвонили, отдали. Значит, ребят, пацаны, сознательные люди. У кого дома лежат пульты, вот эти вот, там, пропеллеры, на Mavic 2, 3, все давайте сюда. Это здесь лишним не будет, у нас в наличии ничего нема. Вот ребята привезли, да, дали беспилотник. Нам на него надо купить батареи, надо на него купить пульт. Ну, короче, производство должно бесперебойно, это все время. А он спасает жизни, он может летать. Вот теперь у батальона 13-21 у пацанов, вот 2 мини К2, да, и один еще где-то, они нам Зину отдали, разбили ее, да. Но мы ее не показали здесь, тоже лежит где-то там. Вот батальон может полноценно наблюдать за врагом, то бишь делает карусель беспилотником на любом участке фронта, может расширить, может на одном. Ну, короче, ребята хоть как-то будут защищены. Ну, смотрите, наблюдайте за нами. Будет много нового, много интересного. Тема новая, тему надо познавать. В общем, антенны вот с этого беспилотника, видите, позбивал. Ну, короче, вот они вот тут стоят. Это антенна. В общем, им заниматься надо. Просто наклеить, короче, любым клеем, ну тут не пойдет, потому что там какая нагрузка на него колоссальная идет. Представляете, ну везде ветер. И надо клей хороший, чтобы он был не хрупкий. Сейчас мы будем пробовать разные клея. Смотреть сначала на какой-то пластмассе, который сделаем дома какую-то мини-лабораторию, там и так будем, и трусить, и это. Ну, короче, посмотрим, какой самый хорошо себя покажет, правильно, тем мы будем его делать. Ну, в общем, вот так. Как-то так. Канал Наш Донбасс, канал Русский Дом. Подписываемся, ставим лайки, мы в процессе, в рабочем. Кстати, надо товарищу полковнику набрать зарядное, да, не забыть на него. В общем, вот так. Все работает. Временно приехали в эту мастерскую, но это временно сейчас. Папа выздоровеет и все будет нормально. В общем, занимаемся, друзья. Да здравствует великая Россия. Враг будет разбит, победа будет за нами.